Ваши строители перепутали. Смотрите, какая штука. Я вам сейчас все расскажу, как правильно делать. Смотрите, линолеум стелят на пол. Потолок делают либо натяжной, либо красят. Но в самом плохом, дешевом Что случае можно сказать? там обои покрасить. Но у вас просто почему-то на потолке линолеум натянут. Я не понимаю, почему. Почему у нас в стране на потолок линолеум натягивают? Это не линолеум. А кто? Это дерево просто накрашено. А, понятно. А стены не газетами заклеивают, ну, а делают какой-нибудь декор. Или у вас просто денег нет? Ну вы держитесь, ну вы держитесь. Денег нет, но ну, вы держитесь. Вы откуда, кстати говоря? Ох Дела. <свистак> <свистак> а а эхо у тебя идет. А дела мои прекрасны. Моей прекрасны. Я не могу с тобой разговаривать с таким эхо. Было бы интересно. Ну, вряд ли. Ну, вряд ли. <свистак> у, вряд ли. у тебя тоже эхо армия соси. Чебоксары, боксеры, чем буряки, чем нет. нет как дела? Привет, внучек, привет. Где тебя черти носили? всю жизнь тебя искал. Куда же тебя нелегко что? это занесла? Что, что? Ты еще и глухой? Не возьмут. Не, не увнучери у тебя. Известно, бля. Не увнучери. Внучара. Вы, Антон Шастун в старости! Нет, я э, турчинский Владимир. После смерти. Я таких не знаю. Плохо, плохо. Не знаете, так сказать, э, ум, честь и совесть нашей эпохи людей, выдающихся, священных местами, даже святых. А вы не Когда-то был, сейчас нет, вполне себе формальной. А сколько вам лет? 96 было. Был. Ну, теперь-то я умер. Ай, привет, привет. Красота неописуемая практически. Практически? Почему практически? Ну, я еще не дошел до совершенства. Но это тоже ничего. точка скажите мне какому дебилу в голову пришло назвать город Минусинском не понял это и не вам просто перед этим был житель города Минусинск и у меня возник вопрос, какому дебилу пришло в голову назвать город Минусинском не знаю не знаете, да, кто основал город Минусинск? Не знаете? Конечно, не знаю. Ну, это же Ленин. Он, когда Украину основывал, сразу и Минусинск основал на границе. А на границе, да, кто основал город Забайкальск? О, а ты из Забайкальска, да? Ну, здесь, ну, здесь хотя бы понятно. Да. За Байкалом, за Байкальск. А на границе тучи ходят. Правильно. На границе... Неправильно, неправильно. Вы думаете, что за, за Байкать, значит, за Байкалом? Ну, это смотря для кого? Для китайцев перед Байкалом. Ну, Забайкать а от Байкала примерно полторы тысячи километров. Но для правителей московских земель это ж за Байкалом, это для китайцев перед Байкалом. Логично же. Ну, раньше станция называлась э, И тут. И тут, и там. Да. А это по-бурятски как-то называлось, да? Ивенки так назвали, местные жители. Не, не по-бурятски, это русский и славянский язык нормальный. Я прямо по-русски говорю, все нормально. Не бурят, ничего, самбайна, но хуру не говорю вам. Нет, я, я говорю, же не об этом. Но, но, в... но когда-то же, когда же было название этого города на местном языке. Же не с бухты барахта взялось. И тут. Ссылка раньше была. Здесь раньше была, когда вот ссылка была, сюда всех отправляли, всех вот неповиновных в то время, когда еще. Ну, я не знаю, там, наверное, 17, 18 век, вот такое, вот все. А, тебя как, а тебя как черти туда занесли? Тебя-то за что сослали? Не, черти у вас. У нас нормально все. У меня здесь родители были, я здесь родился, крестился. Ну, родители, бабушек, я не было. знаю, дедушек, кого-то же сослали. Да не знаю кого -то. никого не сослали, все нормально, все хорошо у нас, мы живем спокойно. А что у нет. нас, черти? Ну ты же мне чертом почти назвал, я тебе и ответил. Я тебя не называл чертом. Не приписывай мне то, что я не делал. Не выдавай желания. Какие черти, ты говоришь? Какие черти тебя туда сослали, я тебе сказал. Но какие черты? Да ну, ты тут при ну, чем? Нет, ну я, я не против самокритики, абсолютно, дело такое. Но я тебя чертом не называл, не выдумывай. И тут по-русски, да. Ах. Я бы познакомился. Ну, здравствуйте. Привет. Как дела у вас? Да какие у нас дела? У нас так делишки дела, у прокурора, у чайки, а мы так, украл, выпил в тюрьму, Что украл? украл, выпил в тюрьму, mm -hmm. Романти Что делаете? романтика. Что делаете тут? Да собираю зэков, в армию приглашаю служить, а они курвы. Мать их не ведутся. Май. Человек серьезный. Человек серьезный. Серьез... Почему это? Вижу, ошибся. Вижу, ошибся. Несерьезно. Несерьезно. Серьезно бы был эхо. Серьезно а бы Так, дебил. Я не вам. Здравствуйте. Привет. Чем занимаемся? Как-то вы лукаво улыбаетесь очень. Знаю, что вы блогер. По лукавству вашему вижу, что знаете. По Ютубу видел много раз. Понял, понял. Написано а, Москва. У меня? Да. Я смотрю, сегодня меня по всему миру бросает почему-то. Рэбы, рэбы. Вот у нас тут на Белгородщине, знаете ли, постоянно. Францию показывали, и там еще где-то. Вы путешественник, очевидно. Тур Хирдал. Да, да, Тур Хирдал я, просто сегодня. Людей не, не, не разговаривал, но только не с литовцем со мной, как с литовцем никто не разговаривал. А вы литовец? Да. У нас есть в чатике литовцы и не один, и не одна. Обратитесь к своим землякам и обратитесь к украинцам. Я вас послушаю. На что мне обращаться? Я просто так разговариваю, как говорится, обо всем меня о чем. Тогда я хочу сказать слова благодарности вашей стране, и вашему народу, вашим людям, каждому из вас. Потому что поддержка... Наш, украинцев, со стороны Литвы, она неоценима. Она бесценна. Потому что мы знаем. Мы видели это давным-давно. Как говорится мне бабушка, извини, сейчас. Мне как бабушка рассказывала, что... Никогда-то не, не хуже, нежели как при, при Советском Союзе. Я и сам на, на своей шкуре, как говорится, тоже почувствовал эту красивую жизнь. Я не, буду, я не буду с вами спорить. Мне мама тоже, когда задуренная моя голова в советской школе, русифицированной абсолютно в городе Харьков, русифицированной школе, моя задуренная голова принесла домой идею. А что типа повзрослею поеду на Бам деньги зарабатывать? Мне, ага. мне мама сказала: сынок, ты вообще в своем уме, ты вообще-то украинец, живешь в Украине. Ну м да, вот именно. Не надо никогда ну, об вот, этом забывать. А что показывает сегодня Россия почему-то? Я, я знаю, у... что я вас видел много раз. У меня это специально так. А, ясно. Теперь. <laughs> а то мы сразу, как только увидели, что. Ну. Мы никогда их не любили, и нам они нахрен были не нужны, если просто так говорить. Даже не буду с вами... В моем городе даже при Советском Союзе стояла часть большая, но ну, там транспортные самолеты были. Ну, там, там еще ну, бом... Военные транспортные самолеты... Это в каком городе? Поневежис. По-моему, там даже бомбардировочная авиация была. Нет, нет. Нет. Только транспортные. Да. Ну, а может быть и была, но на, ну, не, не видно было. Но только ИЛА 76 стояли. Джахар Дудаев не у вас служил? Нет, нет, он в, э, в Эстонии. В Эстонии. Да, наверное, так. вы правы. У нас нет. У нас транспортные стояли только. Но то мы видели, как, как говорится, как они ехали, но ну, ну с, с города там ну, свою часть и потом только домой, а в городе их почти не видно было или они там ну только утром и вечером. Когда-то будучи да, еще, когда-то будучи еще школьником нас повезли на экскурсию по странам Балтии: Литва, Латвия, Эстония. Я вот совершенно четко помню, у вас в Вильнюсе есть улица центральная, не знаю как она называется, там пешеходная улица. В Или в Дрозкиненка. Я, может быть, путаю, потому что это было и еще... Нет, в Каунасе есть. А может, о, точно, в Каунасе. В Каунасе. В Каунасе. Точно, в точно, Каунасе, точно. Каунасе. И там много всяких магазинов и всего прочего. Пешеходная да. улица. Точно в Каунасе, да. Ну, в мы Каунасе, мы, мы просто были Каунасе. во многих городах Литвы тогда. Да. Ну, школьники это еще 80-е годы. Вот э -э да, да. И, Харьков, город Харьков. И когда мы говорили по-русски на улицах, к нам холодно относились, а когда по-украински совсем не холодно. Ну, ну и да, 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 может быть. у нас мой город, но ну, в Коунасе, в моем городе, очень мало было русских, как говорится. Но при приезжих и так в моем городе была только одна школа, русская, и то уже сейчас она закрылась, потому что. В городе русской речи, кроме сейчас, когда приехали украинцы, так только сейчас мы это, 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 это очень дико звучит, но скажу вам честно, вот когда я учился в школе, у нас не было ни одной украинской школы в украинском городе Харьков. Ни одной украинской школы в городе. В селах были школы украинские. В Харькове была одна смешанная школа, преподавание на русском и украинском. Все остальное было абсолютно русифицировано. Абсолютно. И вот вот поэтому, как говорится, многим, как говорится, украинцам влили эту такую ту, чтобы чтобы они не хотели, ну как сказать. -то? выразиться, чтобы они ну, ближе были к Москве. Они их русифици... свои... они русифицировали, да. не их, а нас. Они нас целенаправленно русифицировали. Ну скажите мне, будь ласка, ну что мы не заважаем выучить на, на этих, чтобы я не знал украинскую мову? Что бы мы не заважало ее выучить зараз? Зовсем ничего. Да. да, у нас то же самое было, но мы как говорится, ходили в школу, но в русский язык, как говорится, был просто так, чтобы отсидеть. У вас хороший русский, у вас хороший русский язык. Ну, я, как говорится, ну, ну, смотрю, как говорится, ну, литовских нету чего смотреть. Там даже в Ютубе неинтересно. Якщо ви будете якщо ви будете зустрічати і, і якщо ви будете зустрічати українців, які розмовляють у Литві російською, зауважуйте, робіть зауваження, можете так казати, з Харкова тут вам передавали, що краще б говорити, розмовляти українською мовою, якщо ви українці, бо вас складно ідентифікувати. Ну, у нас и так ясно, где они у нас живут, как говорится, мы в моем только дворе, как говорится, ну, там три пяти, пятиэтажки, живут четыре украинские семьи, четыре. Ну, у меня есть на канале, ну, надеюсь, я могу назвать другой пани Даля, с Литвы, ваша землячка. Вона пише в чатику, вона пише мені в телеграмі, якщо пише, повідомлення, вона пише виключно українською, знаєте? Дуже гарною українською. Ви мене розумієте? Ну, да, і... Ви розумієте украинские? Да, понимать понимаю. Но не очень быстро, быстро, если вы разговариваете. Нет, если не понимаете, скажите, я буду говорить так, как вам понятно. Ну, лучше по-русски, если потому что. Ну... Я, Понимать, я понимаю, это, я понимаю это, но это, разговаривать не это, могу. Это, это, так сказать, э, наследки, последствия русификации. Ну да, может быть. Я по-литовски тоже очень, ну, могу, я думаю по-литовски, а разговариваю по-русски, но тоже сложно, как говорится, есть вот моменты, которые в словах, І вилетіли з голови. Політовські знаю, а по-руське сказати не можу. А по, по українськи і що страшні? Ну розумію, розумію. Але пані Даля розмовляє, пише виключно українською. Дуже такою українською. У мене ще є один друг. Навірно да, научила да, очі боріться. Андріус на телебаченні у вас працює в Вільнюсі в старовинний мій товариш. Андріус Абрамайтіс. Він пише мені повідомлення теж виключно українською. Виключно українською. Ну, так, да, може бути. Ну, якщо чоловік цікавиться, по чому жіни, то. Ну, я, я сприймаю, я, я сприймаю це як повагу, і мені це дуже приємно, я дуже поважаю. На жаль, я не володію літовською, але буде мирний час, і я вивчу політовську. Обов'язково. Ні, для, для поваги е, до вас броля. Бролі. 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 Дякую, може є до мене питання якісь? Не, спасибо, что поговорили. Дякую. Не согрялся. Слава Украине. Героям слава. До побачення. До побачення. Бывает. Дуже приемно. Дуже приємно, Дуже-дуже приемно. И я дуже вдячен э, литовскому народу. Дуже. Ця підтримка неоценальна.